Всем привет, меня зовут Дженапон, и это I Love Moto на моем канале. И наконец-то мы нашли время на наш касик. Ну чё ты, зверь, как дела? Спит. Пора уже просыпаться. Напомню, мы разбирали двигатель в поисках железного стука. В процессе была произведена замена маховика, коленвала, маслонасоса и всяких разных мелких расходников. Ссылка на видео в описании. Все уже в сборе, на раме, и вот он, торжественный момент. Завели. Первое впечатление радостное. Немного звенят клапана, но это поправимо. А вот стук исчез. И было бы счастье, но после 3-4 прогревов появилось что-то схожее с предыдущим, с ноткой скрипа. Причем скрип слышен только на очень низких оборотах, на высоких он больше похож на звон. Ну что опять? Снимаем цилиндр, со стороны которого предположительно доносятся нежелательные звуки. И видим какую-то дичь. Поршень и шатун практически сухие. А скрип является последствием отсутствия масла в поршневой. Хотя уровень масла нормальный. Начнем с простого. Нужно проверить циркуляцию масла в цилиндре. Берем проволочку, проверяем каналы, смотрим, чтобы ничего не мешало маслу циркулировать. Одной из причин данной проблемы может стать самодельная прокладка, сгустки грязи, отработанного масла и так далее. Тут мы не нашли ничего. Видимо, зря мы поменяли маслонасос. Визуально он имел меньший люфт и выглядел новее. Иначе не проверим. Снимаем поддон, вытаскиваем маслонасос. Проверяем его в резервуаре с отработком с помощью шуруповерта. Проверку не прошел. В работе его трясет, напор масла нестабильный и хуже, чем у нашего старенького насосика. Возвращаем его на родину. Не делайте так, как мы. Проверяйте до сборки во избежание таких вот ситуаций. Одно мы сделали правильно, что и вам советую. После сборки двигателя не рвитесь сразу в путь. Завели, прогрели, послушали и так несколько раз. Убедитесь, что все работает исправно. Со стареньким насосом скрип исчез. Он же был и стуком при высоких оборотах. Двигатель работает ровно, но этому предшествовал еще один этап, о котором я расскажу чуть позже. Спасибо за просмотр и до скорой встречи. Пока. Помощник пришел. На ногу наступил.